Всем привет! Сегодня приехал рыбачить на реку Воронеж. Ловить будем мы на перетяжку. Перетяжка с резинкой получается. Вот уже подтащил поводок из лески, крючок по основной наживке. У нас будет кузнечик. Тут еще поймал 2 стрекозы утром. Кузнечик. Потом есть перловка и есть опарыш. Будем сейчас все запускать, снасть и пробовать. Погнали. Так, ну что, цепляем кузнечика. Крючок небольшой. Вот так вот. И запускаем. Кажется, нас рады только в прилове мелкой красноперки. Вот такая вот мелочь поклевывает. В общем, на перетяжку болты. Реально болты. Вообще, короче, ничего не поймал. Может, мелочь. Ну, точнее, поймал, но это, можно сказать, за рыб не назовешь. Таких вот красноперочек. Блин, плюхалась и крупная довольно-таки рыба, но почему-то не брала. И плывешь, вот смотришь в траву. Крупная рыба довольно-таки ходит, почему-то не клюет. Съездил, в общем, за удочкой, точнее, мне привезли удочку поплавочную. Будем сейчас ловить на нее, как бы спасать рыбалку. Погнали, сейчас начнем с кузнечика, а потом будет уже видно. Там у нас еще есть перловка и опарыш. Ух, хорошая. О, наконец-то я разловился, хоть под более-менее нормальной красноперочки.
Густерка. Угу. Закормил немножко. Ну такие на засолку пойдут. Перловка прикормил. А парыш пока ловлю. Угу. О, плотвичка. На пучок опарыша ловлю. О, густерка. Небольшая, но самая засолка. Красный плавник. Густерка. Густерка. Ах, и сошла. Кто плотвичка? Это я уж понимаю. Плотвень.
4. Короче, ловится все пока на паш. Чуть закармливаю перловкой. Прям из травы. Вот эта плотвичка. На красного опарыша. Без поплавка, без ничего, просто опускаю в воду. Ага, хорошенькая. Сделал типа мормышки. Гузик один опустил вниз. Снайперочка. Угу. О. Очередная более-менее нормальная плотвичка. Ага. Такого затончики, чтоб не выловил. О, отлично. Кузнечку все ловится. Правда, ногам капец моим. Вот такая. Ух ты. Или это не цапля? Я не знаю, это цапля или нет. Сел на дерево, сидит. Там тут стоял он до меня, а этот приплыл вылазить. Много, очень много мелочи отпускал. Из крупных это вот одна красноперка, устера, плотвичка.
Вот такие вот. Ну, старался брать покрупнее. Ну так вот, можно сказать, надушил мелочи. Ну хоть на засолку пойдет. Вот. Такие дела. На перетяжку вообще не получилось сегодня. Плохо. Вообще, короче, клевала мелочи и, блин, можно сказать, не клевала. Да, она, в принципе, на удочку-то толком не клевала. Вот такие вот дела. Ну что, подписываемся, если понравится это видео. Рыбалка была трудовой. Объездил, оплавал, точнее, всю реку, где-то, наверное, километров 2 в одну сторону, километров 2 в другую. Рыба есть, рыба ходит, и головли, и жерехи, плюхают, красноперка, плотва крупно ходит, но не клюет. Ей под нос прям пихаешь, а ей как будто пофиг. До встречи на рыбалке.